Здравствуйте! Сегодня у нас летний день, немножко дождливо, поэтому мы решили показать вам, как разжечь камин летом, потому что летом немножко тяжелее, так как температура в доме холоднее, чем на улице. Я заранее нарубил лучину, вот она. Заранее нарвал немножко бумажки и скомкал ее. Как вы видите, процесс пошел. Все хорошо.